Со страхом Божиим и верою приступите. Благослови гряды во имя Господне, о Господи, явися нам. Молимся, преща, верую, Господи, исповедую, ко Ты есть воистину Христос, Сын Бога живаго, пришедший в мир грешный спасти, от них же первый из нас. Еще верую, ко сей самое пречистое тело Твое, самая честная кровь Твоя. Молюся о Тебе, помилуй меня и прости мне все прегрешения мои, волей неволей, но словом же делом же, ведение и неведение. И сподоби меня осужденно причастить все пречистое Твое таинство, оставление грехов моих и в жизнь вечную. Аминь. Вечере Твоя тайны, не Сыне Божий, причастниками оприми. Не во врагом Твоему тайну поверь, не лобзание Тебе дам, яко Иуда. Ну-ка, разбойник, исповедуй Тебя, помилуй меня, Господи, во царстве Твоем. Да не в суд или в осуждение, будет мне причащение пречистое Твое тайное, новое исцеление души и тела. Аминь. Причастники, все земной поклон делаем. Пречистое тело и кровь Господа Бога причащается. Варвара. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Христом. Спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполни церкви Твоя, сохрани святи любящие благолепие дома Твоего.
Ты тех воспасай божественную силу и не остави нас уповающих на Тебя. Мир мирови Твоему дару и церковам Твоим, священникам и всем людям Твоим, яко всякое да не благо всегда совершен свыше, исходя от Тебе, Отца Света, Тебе славы и благодарение и поклонение высылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Благословлю Господа на всякое время, вынуховая Бога у стих моих. О Господи, похвалится душа моя, да услышит кровцы и возвеселятся. Вознесите Господа со мною, и вознесенными Его в хуле. Взыска Господа и услыша мя, и от всех скорби моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся. Си нищего звали Господь услышай, и от всех скорбей Его спаси. Ополчится ангел Господень от пред боящихся Его, и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж и же уповает на. Бойтесь Господа все святые Его, яко не слышания боящимся Его, Бога тем нищайший и залкаша, не знающий же Господа не лишаться всякого блага. Примите чада, послушайте меня, страху Господню научу вас. То есть человек хотя живут, любит не видите благи. Удержи язык твой от зла, и усни твои же неблагодести. Уклонись от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господни на праведные, и уши Его молитву их, лице же Господне на творящие злая, еже потребите от земли памяти. Воз ваше провиние Господь услышай, и от всех скорбей их избави. Близ Господь сокрушенным сердцем и смиренный дух. Многие скорби праведны, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь окости, ни един от них сокрушится. Снег грешников люто, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него.
благословение Господне на вас, чтобы благодать и человека любим всегда, ныне присно и во веки веков. Упование нашей славы тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воскресение из мертвых, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных богоносных отец наших и живо святых отца нашего, Василия Великого, архиепископа Кесарии Каппадокийские, и святаго преподобного Иоанна Лестничника, и Божия память ныне совершаем святых праведных, Бога Отец Иоакима, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благо человека, любви. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй.